Что, давай. Оба, через костер. Сейчас я вот сюда подойду. Вот. Опа! Очищение. Класс. Папа тебя держит. Полетела! Молодец! Опа! Ну, папа ж тебя держит. Отталкивайся и прыгай. Толкайся. Молодец! Какая умница! Только крепко, говорит. Отталкивайся, Варюшечка, отталкивайся. Отталкивайся. Опа! Молодец. Слава родным богам. И мама попрыгает. Опа. Сейчас мама. Еще. Еще разочек. Классно. Классно, да? Подходи к ним, Мил. Мил, подходи к ним. А, нет, это грязные там досочки были грязные. О. Слава ладушке. Слава ладушке. Варька, молодец, правильно. Да. Слава Хорсу, слава Ериле. Хороший праздник. Да. Наш славянский. Чисто наш. Ты, Мил, ты к ним иди, а то как я тебя снимать? Я же тебя не снимаю. Тебя ж не видно. Ну, ты ж... Только нас. Иди к ним, иди. Полетели. Ой, полетели. Опа. Одна упала. Второй летун. Опа. Полетела. Летунчик. Костюмчик. Опа.